Среди всех сокровищ мира есть одно во всей вселенной, что в себе магнитит тонко, как магический обряд, собирая, превращая разрушимое в нетленность, потому как, молвил классик, рукописи не горят. И вот там, где грозный Шива все сотрет перед созданием, и вот там, где время рушит, превращая горы в пыль, только вечный замок книги сохраняет для сознания все творенья, все сказания, превращая сказку в быль. И когда сезам откройся, открываются сезамы, предстает пред удивлением миллион земных чудес, и восторг омоет сердце и словами, и слезами, потому что потрясенье нам ниспослано с небес. Вот и здесь сокрыта тайна величайшего творенья. Вот и здесь убереженным остается на века то, что небо нашептало, что сумел расслышать гений, что несет в себе в бессмертие жизнь вечная река. Прикоснуться и проснуться, и себя вочеловечить тем божественным потоком, что не смоет нас с пути, ключевой испить водицы из ключей, что душу лечат, и в неведомое сердцем, сердцем ищущим войти. Тайна вечности, вечной тайне, открывать ее не открыть. Как постичь это тайна знания? Тайна методом лишь творить, брать невидимые аккорды из непознанных тех глубин, где возводятся храмов своды, где с природою ты един, где пульсирует боль и радость в неразрывном экстазе форм, где горчит вдохновенье сладость, где звучит все творения хор. В эту тайну проникнуть силясь, кто постичь ее в жизни смог? Но Творца сокровенной силой наделяет лишь только Бог. Thank you.
флюиды жизни, света, что планета посылает. Как собрать богатство это, ничего не собирая? Как сплести в одном узоре то, что не переплетется? Как поставить на дозоре красоты вселенской солнце? И тона, и полутоны, не в земной вся эта власти, переливы, перезвоны. О, Юкрейн, Юкрейн, фантастик! Крылья раскинет зловещая птица, вздрогнет земля в пробуждении. Заревом в сердце боль загорится, грозное предупреждение. Радость и муки, боль и отчаяние, и озаренье, глина, прошедшая мастера руки, нам открывает глубинное зренье. Вот она, птица, вот она, радуга, вот она, линия, в круг обращенная. Душу прозревшую истиной радует та терракота, земля обожженная, да, обожженная, жаждой творения, да, обожженная, сердцем пылающим, с неба струящаяся откровением, непроходящим и не исчезающим. Терра инкогнита станет спасением и потрясением, и терракотою. Сердце предчувствует воскресение после распятия тяжкой работой.
солнце восходит, солнце восходит. Господи, глупость, взращенная нами, солнце, оно ж никуда не уходит. Солнце навек со своими мирами. Вот приглядитесь, пространство нетленно в солнечном свете, восторг созерцания. Капля росы — это образ вселенной. Камень, листок, паутинка — лишь грани. Это пульсация жизни и смерти, только дыхание бессмертной природы. Вот приглядитесь, поймите, поверьте, солнце взошло и уже не уходит. В круге вечности, вечность круга. Как почувствовать нам друг друга? Точкой радости, пересечения или любви золотым сеченьем? В лаконичности, в многоцветье мы гармонии вечной дети. Когда ссоримся, когда дружим и когда прекрасному служим, так нам образно мастер сказала в кинохраме пред кинозалом. Thank you.
Thank you.